Привет! Это расклад на судьбу. И выкладка старинная. На картах Таро стучит, гремит. Дверь откроет и сердце успокоит. Приглашаю вас в тот момент, когда вы нашли это видео. Именно в тот момент и актуально. Стучит – это значит, что к вам в дверь стучит. Гремит – это то, что сильно гремит, то есть скоро придет. То, что дверь откроет само, то есть независимо от того, хотим мы или нет, случится обязательно. И что сердце успокоит. Итог расклада и совет вам. Стучит, гремит, дверь откроет, сердце успокоит. Можно задавать свои вопросы. Чем конкретнее будут вопросы, тем конкретнее будут ответы. И не сомневайтесь. Один вариант – это, в общем-то, моя авторская практика. Сейчас она повсеместно популярна, это очень хорошо. Потому что я, как гомеопат, знала очень давно, что варианты судьбы, они видны во всем. И каждый человек из разных слов, которые я скажу, которые я услышу из пространства, составит свою картинку мира. И эта картинка будет для вас приемлема и полезна. И поможет вам, если вы позволите. Итак, стучит, гремит, дверь откроет, сердце успокоит. Стучит. Я по 3 карты буду брать на каждую позицию. Вышло 4, значит буду брать по 4. Потому что расклад, конечно, составляется из того, что высшие силы мне открывают. Хотела по 3, а вышло 4, значит по 4 буду брать. Предсказатель должен быть очень гибкий, чтобы слушать все, что говорят высшие силы, ничего не пропускать. Потому что то, что кажется сейчас таким никаким, неважным, может оказаться тем краеугольным камнем, на котором будет строиться ваше счастливое будущее. Итак, это было стучит, гремит. Дверь откроет. И итог. 4 карты итога, чем сердце успокоится. Я надеюсь, вам видно. У меня такое солнце, что я не знаю, что там видно, но я надеюсь, вам видно. Чем сердце успокоится. Что сумею, скажу. А что не сумею, карты добавят сами по себе, без слов. Итак, стучит. В ваше сердце входит сейчас победа. Это карта победы. 6 жезлов – это то, что сейчас вашим силам выгодно и всему святому, всему земному и всему святому, всему небесному и земному. Выгодно, чтобы вы были победителем. И вы будете победителем как император. То есть стабильная, счастливая жизнь с прекрасным достатком, со всем, что будет вам полезно. И вы звезда. Почему вы победитель? Потому что сейчас именно ваша очередь. Высшие силы вас заметили и сказали, вот так больше не будет. Потому что это 9 меча. 9 – это в нумерологии тот номер, который заканчивает что-то. Но мечи показывают именно конкретно, намекают на то, что заканчивается. Заканчивается безденежье для кого-то, потому что мечи – это проблемы. Заканчивается, может быть, какое-то негативное влияние на вас. Заканчиваются угрозы. Угрозы от других людей или же от обстоятельств, которые выше вас. Заканчиваются страхи, внутренние и внешние. Внутренние страхи – это когда мы себя сами настраиваем, что ничего не получится, там негативно себя настраиваем, накручиваем себя. Это самые опасные страхи. Потому что когда человек сам себя сглазил, очень трудно ему помочь. Поскольку любая магия, она внешняя. Во внутренний мир человека нет никому входа, только вашим ангелам. Поэтому я говорю, на моих чувствах вы присутствуете своим голосом, своим именем, открываете чистку. Вы должны сами войти в свой внутренний мир. Ключ-замок, никому нет входа в ваш внутренний мир. Поэтому, если это вы себя сами накрутили, только вы можете себя раскрутить. При помощи ангелов и Бога. А во внешнем мире тоже вас могли накрутить. Напугать, запугать, шантажировать, внушать какие-то выдуманные ценности,
В общем, кто-то вас накрутил. Это может быть в семье, мать внушила ценности, что вы должны ей служить. Но мать-то всегда хорошая, но это очень редкий случай, она должна его озвучить, раз он вышел здесь, потому что вы звезда. Или же партнер, который должен был быть защитником, им не является, накрутил вас. Или же еще кто-то из домашних, семейных на работе или более глобально вам угрожает, шантажирует. Понимаете, на эту карту у нас 3 карты очень хорошие. Поэтому высшая сила посылает в 3 раза больше помощи, чем вы когда-либо думали или ожидали. Первая помощь – это звезда. И вот сейчас это стучит в вашу жизнь. Ненавязчиво. Стучит и предлагает свою помощь. Предлагает высшая сила сказать вам: вы звезда. Не сомневайтесь в этом. Вы обладаете той силой, звездной силой, притяжения добра. Это и есть закон аттрактивности. Магнит. Вы популярны, вы красивы, вы здоровы, вы сильны, вы блестите, вы сияете, вы звезда. И не сомневайтесь в этом. Дальше император говорит, у вас будет стабильность. Здесь либо у вас будет мужчина, человек, который вам предан, и вы будете с ним очень счастливы. Либо же это мужчина, который сделает для вас какое-то одолжение, влиятельное лицо. Император часто это вы сами, который верит в свою победу, и у вас обязательно будет победа. Очень хорошие знаки стучат в вашу жизнь. То есть стучит в жизнь то, что высшие силы сейчас вам помогают избавиться от вашей проблемы. Конкретно вашей проблемы. И высшие силы посылают таких ангелов, как император, 6 жезлов, то есть победитель, и звезда. Это самые лучшие карты. Звезда – это ваш сигнификатор. И эти 3 силы, эти 3 энергии позволят вам избавиться от любого негатива, от любых преград, препятствий. Что же гремит? То есть вот-вот будет. Интересно. Здесь у нас, во-первых, вот-вот будет, это карта влюбленные. Что ваша жизнь сейчас уже переходит в новый цикл. Этот цикл может знаменоваться новыми людьми, новыми событиями, новой работой или же новыми обстоятельствами, благоприятными. Ведь по карте влюбленные есть намек на ситуацию по Ветхому Завету, когда Творец сказал людям: ну а теперь вкусите эту жизнь, вкусите радости ее. Почему-то принято говорить о печалях, но ведь сад райский – это радости, правда? Поэтому Вселенная говорит: вкусите радости жизни. А вторая карта в этом раскладе – это карта подарков судьбы. Я сразу озвучу их, потом скажу. Это 6 чаш. Потом у нас 3 пентаклей – это денежная карта, это гремит в вашу жизнь, деньги. И еще прекратится какая-то борьба. Прекратится какая-то война между родными или дальними. Потому что 5 меча говорит, уже нет смысла никакого, ничего никому не докажешь. Никакого смысла абсолютно в этом нет. Потому что страдают все. В этой карте 3 плана. Передний, средний и задний. И эта карта говорит: все, бросаем это оружие. Что это оружие? Это упреки друг другу в личной жизни или еще более на глобальном уровне. Бросаем это оружие, ничего не докажешь все равно. И по 3 пентаклей у вас денег будет в 3 раза больше, чем вы рассчитывали. Это может быть борьба на работе. Если идет с пентаклями, то это борьба за выживание под солнцем, то есть конкурентная борьба. Все равно им ничего не докажешь. Делайте свою работу с радостью, и вы обязательно получите в 3 раза больше дивидендов, чем даже рассчитывали. Но там есть условия: делайте свою работу с радостью. Потому что конкурент не может все время воровать. Откроется, что он вор и что он не имеет талантов. Тот, который нечестный конкурент. У вас будет в 3 раза больше успеха, и талантов у вас в 3 раза больше. И будет денег в 3 раза больше, чем у самых непорядочных конкурентов. Теперь, если мы рассматриваем карту влюбленная 6 чаш, это может быть кто-то в вас влюблен. Кто-то в вас влюблен, жизнь в вас влюблена. Это, кстати, самое главное, чтобы жизнь была в нас влюблена. И поэтому вы здесь абсолютно счастливы. Подарки дает судьба, любимые друг другу. Есть деньги на эти подарки. 3 раза больше, чем вы рассчитывали.
И вы больше ссориться не будете. По пятерке меча больше ссор не будет. Ни в семье, ни на работе. Больше не будет ссор. Потому что ссоры, они мешают. Они делают жизнь тяжелой, и они портят здоровье. Я как гомеопат скажу. Ссоры вам не нужны. Ну, карта влюбленная, конечно. Вот смотрите, в первом раскладе звезда, старший аркан вышел. И во втором один старший аркан. Во-первых, это говорит о том, что расклад очень правдивый. В нем складывается паттерн. В нем складывается определенный узор. И этот узор вам на счастье, потому что влюбленные вы будете очень счастливы. У вас начинается новый цикл. Какой цикл? Чего это касается? Денег. Денег будет намного больше. Чего еще касается новый цикл, вы спросите? Потому что влюбленный старший аркан. Он говорит, приготовься, твоя жизнь изменится на все 180 градусов. И жизнь вам будет дарить подарки. И любимые будут дарить подарки. И в этих подарках жизни, то есть самому себе, уверенность в себе, и от любимых, партнер там, еще люди другие. Эти подарки будут чистые, с чистыми намерениями, потому что лилия – это чистое намерение. И это шикарный расклад. Это гремит. Я хочу сказать, стучит звезда. Вы звезда, у вас все получится. Конкретный ваш вопрос и ответ карты звезда – да. Как она сияет, так пульсирует светом, да. И во втором случае у нас старший аркан влюбленные. На ваш ответ получится, или любой ответ, вопрос вернее, конкретный вопрос. Ответ, новый цикл начинается, где все получится. На карте влюбленные есть архангел Михаил, это архангел Солнца, который избавляет от негатива. От этого негатива вам нужно избавиться, и ваша дорога становится светлой. Что же у вас на пороге стоит? Когда на пороге что-то стоит, но нам нужно выйти за порог, правда? То есть стоит вот на пороге и ждет. У меня вот идут мурашки по коже, потому что часто на пороге стоят наши предки. Они, кстати, всегда там есть. Вы откроете дверь, и вы их обязательно встретите. Они вас благословляют в путь. Они благословляют, когда вы в дом входите. И что стоит на пороге? Что-то у меня... 4, да. У нас здесь с вами опять один старший аркан. С него и начнем. Это карта Солнца. То есть расклад нумерологический. В каждой выкладке по одному старшему аркану. Я, с вашего позволения, загляну в последний расклад. Это вывод. Посмотреть, сколько там старших арканов. Здесь у нас 2. Колесница и колесо фортуны. Но об этом немножко позже. Конечно, 2 совета. Итак, что же на пороге стоит? Духи. Потому что Солнце – это духи, которые вас любят. На пороге стоит успех, Солнце – это успех, прояснение пути, и на пороге стоит счастье. В чем будет счастье, покажут следующие карты. Король Пентаклей. Счастье будет в деньгах. Потому что король Пентаклей – это деньги. Это может быть и человек. Карты всегда показывают или ситуацию, или человека. И в данном случае, если это человек, то это человек Солнца, человек успеха, человек, который поможет, защитит, в обиду не даст. Если это обстоятельства, то король Пентаклей – это благоприятные обстоятельства для купли, продажи, ценных бумаг, устройства, визы, вот такое все, вид на жительство. Вы, может, переедете. И там встретите своего короля Пентаклей. А еще вы встретите очень благоприятные условия для счастливой жизни. А еще у вас будут перемены, потому что рыцарь чаш, во-первых, рыцари всегда перемены. Чаши говорят в чем? В любви. В уютной жизни. И в жизни, в которой достаточно денег. Все есть. Прекрасные карты. Это как, знаете, как обереги. Здесь может быть встреча человека благородного, потому что рыцарь – это встреча, а какого человека – это король Пентаклей. Благородного, себя на ногах, обеспеченного, человека, который защитит. Солнце всегда защищает. Защищает, дает силы. Солнце – это тоже как кто вы по солнечному знаку. Человек, который вам встретится, может относиться к знаку вода по карте чаши. Это рыбы, раки или скорпионы.
или же к знаку Земля. Это Козероги, Девы или же Тельцы. Вот такой человек вам встретится. И он сделает вас счастливой. Или она. А еще карта Пентаклевая говорит, что в этом нельзя сомневаться, потому что это стоит на пороге, это уже решило к вам войти. И выбрала вас. То есть судьба и счастье выбрала именно вас. Потрясающе. Итак, следующий расклад – это итог расклада. И у нас здесь карта влюбленная. Нет, влюбленная, подождите. Видите, как высшие силы ведут, да? Влюбленная была во втором раскладе. Она, видимо, резонирует с первым, с вторым, третьим и с четвертым. Именно влюбленная здесь, очевидно, главная карта. Потому что влюбленная резонирует с колесом фортуны. Ведь Творец не сказал бы Адаме и Еве: идите, живите, теперь вы сами должны решать свою судьбу. Если бы Творец не дал колесо фортуны людям, то есть вам и вашим родным, удачу не дал бы, да? А именно Творец дает вам удачу. Здесь удача когда будет? Скоро. Потому что карта колесницы говорит скоро. Как песня расклад. Скоро будет удача, скоро вам повезет, скоро все будет хорошо, скоро вы будете счастливы. Ведь колесо фортуны, оно движется вперед. Поэтому счастье, в принципе, здесь алгоритм счастья. И во всех 21 аркане плюс шут алгоритм счастья один и тот же. Двигайтесь вперед. Но каким путем, каким образом, подсказки на каждой карте свои. На карте колесо фортуны двигайся вперед, это колесо, и на этом пути будет все хорошо, ни о чем не волнуйтесь. Но это будет очень скоро. Еще колесо, иногда карта не очень позитивная, если есть негативное рядом. В этом раскладе, как в общем-то и во всех этих раскладах, не считая третий, в первом и во втором, у нас есть предупреждение. В итоге есть предупреждение, это семерка меча. Будьте аккуратны и внимательны, потому что есть предатели. Есть люди, которые вас не любят. Они, жестокие и не очень здоровые, потому что если они кого-то не любят, жизнь их не любит. Понимаете? Жизнь не любит жестокость, агрессию, шантаж, манипуляцию. Жизнь не любит это все. Поэтому есть такие люди, и вы должны знать, что они уже платят тем, что жизнь их не любит. А у людей будет счастье только у тех, кого любит жизнь. Колесница предупреждает: идите своим путем. И не слушайте тех, которые хотят вас запутать. В колеснице есть намек на этих людей. Это люди, которые будут вам давать ложный путь. Один сфинкс светлый, другой темный, то есть в разные стороны раздирает. И еще есть намек на то, что духи, они не имеют тела, поэтому идет духовная борьба за каждого человека. Есть духи темные и светлые, как на этой карте сфинксы разного понятия, темные и светлые. Светлые только лишь это метафора. Светлые имеется в виду добрые духи, а темные имеется в виду нечистые, злые духи. То есть у них темные делишки, они что-то скрывают. И эти темные духи, они внедряются в людей, когда пользуются их пороками, их грехами. И тогда они могут сделать плохое через руки, язык, ноги, сердце этих плохих людей. То есть люди становятся плохими, потому что в них вселяется этот темный дух. Дух находит таких людей, у которых очень много уже плохого внутри. И по принципу подобное притягивает подобное, в них вселяются. Будьте аккуратны. Нужно таких духов всегда видеть, таких людей, которые имеют такие духи в себе. И колесница говорит, что, невзирая на них, вы будете идти вперед, вы будете добиваться своего. Но не позволяйте этим людям вами управлять. Потому что колесничий тут управляет жизнью, да? Не позволяйте. Ищите то, что дает любовь. Как сказано у апостола Павла, все покрывается любовью. Вот это верный признак того, что вы сможете избавиться от людей, которые хотят вам помешать на пути. И эти люди, они, видите, прячутся где-то. Прячутся и пытаются вам помешать. Вы их не бойтесь, потому что ведь на вашей стороне правда. Понимаете? Поэтому вы в любом случае движетесь дальше. И вы по
пажу чаш хлопочете, ищете, потому что пажи – это поиск. То, что дает любовь, потому что жизнь – это любовь, да? Еще Христос говорил, жизнь – это любовь. Любовь к жизни. Поэтому то, что вы ищете сейчас, и даете любовь другим людям, и люди дают любовь вам. Есть такое понятие, что должны быть взаимно выгодные условия для жизни. Но это закон Венеры. То есть даем с любовью, получаем с любовью, все в порядке будет. Так что у вас будет все хорошо. Вы еще будете очень богаты, это как большой пентакль, и очень счастливы. У нас здесь Солнце проглядывается в колесе. Посмотрите, видите? Они очень похожи, эти карты. Солнце. Солнце дает витальность, дает освобождение от негатива, дает счастье, здоровье, а также Солнце дает деньги, средства. Так что вы будете богаты и счастливы. Ну и предупреждения тоже карты имели для вас, и довольно такие дельные предупреждения. Так что я вас не сомневаюсь. Мои дорогие, будьте счастливы. И пусть Вселенная вас бережет. И пусть у вас будет много денег и все самое лучшее. А я знаю, что мы с вами еще увидимся. Новые мои расклады или старые? Старые расклады – это как старое выдержанное вино. Многим помогло и вам поможет. Нет старых раскладов. Расклады всегда актуальны тогда, когда вы нашли. Но я знаю, что мы с вами скоро увидимся. Пока, мои дорогие.